Привет. Привет. Я что хочу тебе сказать? С тобой у нас все поменялось. Теперь всегда приходится мне ждать. Боюсь, терпения не осталось. Почему? Я собиралась, ты пойми же. Зачем ты мне так говоришь? Не хочешь ждать? Так ты не жди. Всегда меня ты винишь. Хорошо, тогда теперь я решу. И здесь причина не одна. Помимо как пес, я сижу и жду. В душе твоей лишь пустота. Зачем мне такие переживания? Легче просто мне уйти, не доводя все до страдания. Стороной все обойти. Не, прошу, не уходи. Устал я. Больше не вспоминай и не звони. Звони. Неправильно я поступил. Либо не умею я любить. Ведь сам себя я убедил. Грех душевно себя злить. Да, я слушаю тебя. Хочу увидеться и поговорить. Опять что, ждал тебя полдня? Нет, нам надо просто вместе жить. На том же месте тебя я буду ждать. Хорошо, я там буду ровно в 5. Прости же ты меня, в душе моей не пустота. Да это я не слушаю тебя. Не прав с тобой я был тогда. Время многое меняет. И если любишь, ты поймешь, то тот, кто ждет и доверяет, любовь ты сердце не убьешь. С тобой мы вместе все пройдем, до смерти жить вдвоем любя. И больше мы не пропадем. Люблю тебя. А я тебя.